Три выстрела в воздух, память жива, и тихо рыдает мать неспроста. Надгробные плиты, сотни имен, был здесь однажды сын погребен. Закончилась битва, забыта война, но память о сыне вечно жива, и горькие слезы льются из глаз. Нет, здесь не плачет никто на показ. Люди стоят огромной толпой, плеснули на землю за упокой. И каждый себя тихо спросил, зачем, кто стрелял, за что он убил, ведь радости с этого не получил. Не тот, кто стрелял, не тот, что убит, а горе лишь только всем матерям, чьи дети упали в чужих лагерях. Теперь каждый год приходят они, в руках сжимая живые цветы. Кладут на могилку эти цветы, затем доставая носовые платки. И долго стоят, и смотрят они, молитву читая угрюмо. Помнили, что как стояли они вдвоем на пороге у дома, как сын стоял с винтовкой в руке, а мать провожала в дорогу. Пошел он, солдат, пошел на войну, а мать все стояла у дома. И мать все молила лишь об одном – увидеть сына живого. Но шанса ему жизнь не дала, лишь дав умереть как герою. Стоял на посту, вдруг выстрел в кустах. В крови оказался солдата рукав. Он слова сказать одного не успел. Упал, задрожал и совсем околел. Теперь он лежит под гранитной плитой. Солдат с автоматом, посмертный герой.